We read today from Sri Sri Radharatha Sudaniti by Srila Prabodhananda Sarasvati, commentary Anandadas Babaji, verse 62. Sri Radhika, the lovely queen of Vrindavan's bower houses. You're muted, Govinda Mohini. I don't know whether it is here or there. Munker Mohini. Хорошо, я пока переведу. Вот у нас строки сами. Так, мы читаем стих 62. С комментариями. Шри Радика, нежная царица Кунш Вриндаваны. I just translated until Шри Радика. У меня все в порядке, похоже, сейчас. Окей, yeah. Sri Radhika, lovely queen of Vrindavan's bower houses. О, Шри Радхика, о, нежная царица Вриндаван. Makes all spiritual goals and practices insignificant. Она делает все цели и практики незначительными. When she bestows the festival of her service. Когда она награждает праздником служения себе. She inundates the whole world. Она затопляет весь мир. With the news of her nectarian beauty. Потоком своей нектарной красоты. And her face shines like innumerable autumnal moons. Ее лицо сияет подобно бесчисленным осенним лунам. Commentary. I want to say a few words. Yeah. I want to learn some lessons from Srila Gurudev. How Gauranga Sundara told that he received this lesson from Srila Gurudev. But first words is invocation, auspicious invocation, Pacharanam. То есть я хочу учиться тому, как Srila Gurudev учил девица, и он говорил, что первые слова, они являются благоприятным вступлением. То есть чтобы войти в настроение стиха и впоследствии комментария, нужно прочувствовать первые слова. И первое слово здесь «шри». «Шри» означает «богиня удачи», но указывает на богиню удачи. Ту, которая исполняет желание каждого. This first here, the first word is «шри». «Шри» means «goddess of fortune». Means that person who is fulfilled desires of all others. In the God. I mean, now I'm speaking from the level of Vaikuntha. But original goddess of fortune, Sri Radha, she is fulfilling desires of Krishna. She is not only fulfilling his desires, she is creating his desires. So many unlimited desires. And here, Prabhupada Sarasvati addressing you, Sri Radhika. And Radhika, it sounds so soft. And Jainanaji explained to me what does mean Radhika from a Sanskrit point of view. Radhika means that person who is doing aradhana. Yeah.
That person who is doing Aradhana. Aradhana. Aradhana means worship. Who is worship Krishna completely by all means what she has. All her fatal links worshiping him. All her thoughts. It's once Srila Narayana Goswami Maharaj explained to us what does mean Aradhana in Vraja. When Krishna is returning to the underground evening time, all coming to meet him. All Yashoda, Nanda, and Radhika also. She is climbing with her girlfriends, Manjari, to the moon of the tower, moon tower. And from there she's looking from big distance, from out. Yeah. This moon tower in Varshana. From Varshana. And she's eagerly waiting when the eyes will meet, when they looking will meet, this meeting, special meeting. And Srila Narayana Goswami explained what does mean Aradhana for Gopi. Извиняюсь, ну, Говинда Мохини, пожалуйста, переведите, что я сказал. Да-да-да. Радха Чаран Прабху, он говорит, что здесь Радика очень нежно, да, такое имя, да, Радика. И он говорит, что мне Джайананда Махарадж объяснил с точки зрения санскрита, как переводится Радика, да, Радика от слова Радана. Радана — это так, кто поклоняется, так, кто наилучшим, наивысшим образом поклоняется Кришне всем, всеми своими мыслями, да, умом, речью, мыслями, всем-всем, что она имеет, она в совершенстве поклоняется Кришне. И также Радха Чаран Прабху вспомнил, как Шрила Нараяна Госвами Махарадж объяснял, как Радика поклоняется ему своими взглядами, что когда приходит время прихода Кришны домой, когда он гонит стадо назад в Нандагаон, Радика поднимается на лунную башню, которая находится у нее дома. Да, и с этой высокой башни она смотрит, да, не моргая, она смотрит на эту дорогу, где появится Кришна, для того, чтобы встретиться с ним взглядами. И как совершается Арадана Шримати Радикой? Это взглядом. И огонь ее взгляда, огонь ее желания. Она взглядом совершает Арадану. Мы предлагаем лампаду, она взглядом совершает свою Арадану, осматривает Кришну. How Shrimati Radhika doing her Arana to Krishna? By her looking, how she's looking on him with so much love. We're doing this hell of Agni there. It's a symbol of our desire. For her, it's no need. Her fire of her desire in her eyes. And she's looking eagerly when they eyes will meet. What Manjari will do in this moment, what they do in this moment. In this moment, one Manjari is staying close by to Srimati Radhika and keeping her hand here because she is so much worried because this place of Srimati Radhika's body is so thin. She's afraid that nothing will happen. She is supporting from the back. И что значит, когда Радика поклоняется, то есть ее взгляд, когда она смотрит на дорогу и хочет встретиться взглядом с Кришной, этот взгляд это как огонь, который она предлагает, то есть ту арати, которую она хочет предложить Кришне, она предлагает огонь своего желания, да, глазами. И что делают манджари? Это лучшая арати, которая может быть предложена. Кришне. А что делают манджари, когда они находятся рядом с ней? Одна из манджари, она поддерживает Радику, потому что она очень хрупкая, да, и манджари боится, что она переломится, да, что она вот, ее нужно поддержать, и она стоит рядом с ней, поддерживает. И очень сильно переживает. Также у нас есть комментарий от Бабаджи Махараджа, объясняющий именно этот момент. Рати Манджари, Тулси Манджари,
ее чувства, как она ждет, когда их взгляды встретятся. Потому что она нанесла каджу Шримати Радхике. И для нее, когда Кришна начинает целовать глаза Шримати Радхике, каджа остается у нее на губах. Для нее это совершенство и ее арадхана, и ее поклонение Шримати Радхике. То есть, когда Кришна целует глаза Шримати Радхике, каджа остается у него на губах. And Tulsi Manjari expressing her moods. It's Raghunatha Das Goswami expressing, but in the mood of Tulsi Manjari. In same place, in this moon tower, she's staying there and waiting when Krishna also will look towards Srimati Radhika. And he's not just looking, he is kissing her eyes. And this kajal which was put it where by Tulsi Manjari within his lips. For her is the perfection of her aradhana, Srimati Radhika. Aradhana to her eyes. Translation was? Говорит, Махин, я же перевел, да, по-русски сказал? Да, вы перевели то, что сказали. Let's continue. Yes, мы продолжаем читать. In the commentary by Ananda Das Babaji. How powerful are the words of the acharyas? Who are exclusively dedicated to Shri Radha's lotus feet. Как же могущественны ачарьи, которые исключительно приятны. Each syllable crystallizes their feeling. Каждое их чувство превращается в звук. They are not syllables. They are Shri Radharani's Vanmayi Murti, verbal form. Эти слова не состоят из слогов. Они являются Vanmayi Murti или глагольной формой самой Шри Радхарани. By Shrimati's grace, Shripada sees another transcendental picture before his love-anointed eyes. По милости Шримати, Шрипада своими умощенными любовью глазами видит другую трансцендентную картину. Shri Radhika waits for Krishna to come in her bower, Vasaka Sachka. Shri Radhika ожидает прихода Кришны в ее кунжу. That's the mood. I want to. То есть нежная домохозяйка, которая ожидает своего возлюбленного, она убирается, она украшает, она готовит угощение, все, вот это вот, и зажигает лампады. Это то настроение, которое свойственно именно этому празднику. То, что делает домохозяйка в этот праздник у себя дома. Вы переведете, Говинда Махини. На английский? Нет. Yes. Radha Charan Prabhu, he is saying that we have chosen this verse because of Deepavali festival. So here, this Vasakasajika mood means that housewife, some tender woman, tender girl, she's preparing, she's waiting for her beloved. So she's lighting lamps, she's preparing some foodstuffs, and she's decorating everything. And this is the mood of Deepavali festival. Knowing for certain that he's going to come, Shri Radha personally decorates her bower and makes a bed of flowers there.
знаю, что он обязательно, и Радика лично украшает свою комнату, делает в ней цветочное ложе. She lights bright lamps and prepares delicious betel leaves with camphor. But still her loving ecstasy makes her feel as if it was not well done yet. Она зажигает лампы и подготавливает изысканные листья бетеля с камфором, но ее любовный экстаз заставляет ее думать, что еще не все готово. I like this that is coming up in my heart, in my mind, how I see Shrimati Radhika is putting candles in the kunj. Суните говорит, что пришло ко мне в сердце, я вижу, как Шримати Радика зажигает свечи в кунже. And of course, Manjari's are also putting candles in. Mm. Манджари тоже присутствует там, тоже помогает. And I feel in my heart desire to that everything that we do here in our Sada Kadeya when we are in Vrindavan, to remember how it is connected to the Nitya Lila. И я хочу, чтобы, находясь во Вриндаване, в наших Сада Кадехах, мы связали все с Нитья Лилой. So when I light the candle and pray to Radha Mohan, then I pray that when can I be there, Swamini, with you to light your candle in the kunj. И молясь Радха Мохану, я хочу воззвать к ним, когда же я уже буду с тобой, Радика, находиться рядом и зажигать эти лампы вместе с тобой. When can I do this with so many feelings of desire and eagerness that I pray for your mercy that this will be very fixed in my heart and my consciousness? Я хочу попросить о том, чтобы стать очень однонаправленной, зафиксированной, чтобы мое сознание было направлено только на тебя. Поэтому я хочу быть рядом с тобой. That is my practice now in Damodarashtaka. How can I serve you, Swamini? How you bind your beloved with your love? And please use me in your love service. Когда я пою Дамодараштаку, мое чувство, мое желание такое же, Радика, я хочу увидеть, как ты связываешь своей веревкой своей любви, да, своей любовью, своего возлюбленного. So I pray for this. Guru Manjari, that she also helps me. I'm standing by her side, and she will instruct me what to do. Также я молюсь своей Гуру Манджари, которая будет направлять меня и давать мне инструкции. Because Gurudev was explaining this morning or also last days again, how important it is that we get guidance of Guru Manjari on that level, because we don't know what to do then when. Once we have maybe reached there, the spiritual svarup service, how to behave, what to do. That is, again, we need very close connection and realization of Guru Manjari, of my own svarup and Guru Manjari. И сегодня утром Гурудев объяснял, что нам очень нужна поддержка Гуру Манджари, потому что, обретая получая сварупу, мы не знаем, что дальше делать, как дальше развиваться. Поэтому ее поддержка и ее инструкции очень важны. That is one meditation what comes to me. And another point was very beautiful that the syllables of the acharyas are her verbal form, Srimati Radhika's verbal form. Второе, что мне очень понравилось, это строчка здесь, комментарий о том, что слоги, исходящие из уст ачарьев, это не просто слоги и буквы, это сама вербальная форма Радики. So I pray that also my feelings can be
higher and higher in this connection to the words of our acharyas, to serve these words and to worship these words consciously. Я хочу сознательно поклоняться с большой любовью и почтением, да, поклоняться словам этих ачарь, воспринимать их в своем сердце. And I also pray that my words that I am using now in this present sadhaka deha, in the service of Vrindavan and Buddhism, also become more and more pure and more and deeper and always fixed in my eternal, you know, position as a maidservant. I pray for this. Я молюсь, чтобы мои слова остановились, да, находясь здесь, чтобы они очищались, и чтобы они становились чище и однонаправленнее, чтобы они были связаны с Радикой, да, мои слова. To be conscious about every word I want to say and be more aware, to become really conscious. Я хочу стать более ответственной, да, за каждое свое слово, осознавать все, что я говорю, быть более сознательной в этом плане. Я хочу немножко добавить про то, что сказал Сумити. То, что сказал Шри-Гурудев, когда он сказал, когда давай каждый стан, то есть сознание очистилось, и преданный оказался в своей сварупе, в духовной реальности. То есть вам дали визу, пропустили в другую страну, вы вышли, прошли через границу, перешли в другую сторону, и дальше куда? То есть кто покажет, кто расскажет? Нужен проводник, проводница, потому что сварупа будет соответствующая. Radha Charan Prabhu is adding that Srila Gurudev, he told this morning that when the consciousness become pure, then you are like the tourist who came to some new country, and he passed all these terminals, and then he finally the doors they open and he can see the new country and who will guide him, who will show what is here. So he needs some guidance, and this spiritual guidance should be from our Guru Manjari, because we are like foreigners in this pure, beautiful new reality. Andakaji, we want to add some. Mudabji. Тут у нас вопрос в чате есть. Сейчас отвечать или потом? She's asking the question here in chat. What is the other part? To answer now? What is one? Question. Yeah, why not? Good. Gaurapriya, Didi, she is asking in chat, please, can you say what is Siddha Pranali? Siddha Pranali is when you get the, after you are practicing your dikshas, when Gurudev feels that we are ready to take the next step in our spiritual meditation, and if there is a desire from us to get into this relation as a servant of Srimati Radhika, Gurudev will reveal to us what he receives from Srimati Radhika. Is one of our spiritual, you know, our spiritual form, our name, our dress color, and that is Siddha Pranali, or given by Gurudev's grace that he has received from Srimati Radhika for us. Суните отвечает, что Сидха Пранали — это следующий шаг после дикши, когда Гурудев видит, что мы практикуем наши дикша-мантры и обрели какое-то уже, да, вот, понимание, кто ты с божественной читой. И когда ты хочешь углубить эти отношения, и Гурудев видит это, то тогда он дает Сидха Пранали. Это Радика, вернее, не он дает, а Радика через него дает вот этому кандидату его форму, его цвет его одежд, характер, кунжа, да, то есть эти лист из 11, да, скольки атрибутов,
которые составляют духовную форму, духовную идентичность. Да, Сидадеху и Радика через Гурудева она дает это знание для того, чтобы Садака мог с ней более тесные отношения иметь, более близкие, и уже совершать свою сену. Это называется ситха пранали. Я все сказала? Japanese message. Пришло сообщение на японском. Ситта пранали десу, Лира-сан. Thank you. Today, Shripada sees Shri Radha as Vrindavan's Manju Gurini, lovely housewife, decorating the kunja as if it was her house. Сегодня Шрипада видит Ширатхику как манджу грихиню, прекрасную, нежную домохозяйку, украшающую свою кунджу как свой дом. The lovely hands of the lovely housewife decorate the bower in a lovely way. Everything is manju or lovely. Нежные руки нежной домохозяйки украшают кунджу очень прекрасно. Все становится манджу или прекрасным. While Shrimati decorates the bower, a wonderful golden luster gushes from her beautiful form. Когда Шримати украшает кунджу, изумительное золотистое сияние исходит от ее прекрасной формы. This nectarian, beautiful news of elegance, Lavanya Marita Varta, inundates the whole world. И эти нектарные волны изящной и восхитительной красоты, Лавания Амрита Варта, наполняют весь мир. In other words, what to speak of those who are so fortunate to see this luster as pure love? Even those who heard about it are inundated by the flood of divine love. Другими словами, что говорить о тех, кто столь удачлив видеть это сияние чистой любви, но даже тем, кто слышит об этом разлитии нектара, наполняются божественной любовью. Shri Chaitanya Mahaprabhu accepted the mood and luster of Shrimati Radha to inundate the whole world with a flood of divine love. Shri Chaitanya Mahaprabhu принял настроение и сияние Шримати Радхи для того, чтобы затопить весь мир потоком божественной любви. In the external world, rivers may inundate the land during the rainy season. But Shriman Mahaprabhu's rivers of love inundate the inner cores of everyone's hearts with floods of divine love. В материальном мире реки затопляют землю во время сезона дождей, но река любви Шримана Махапрабху топит внутреннее сердце каждого в потоках божественной любви. So what the passage is telling us that only in preparation for the arrival of Shamasundra, by preparing in beautiful ways, Radhika takes the golden hue of Mahaprabhu herself. So he comes some way to be recreated inside the kunj at the moment when the loving meeting is being prepared. И в этом отрывке говорится о том, что, готовясь к встрече, Радика, она сияет, вот это сияние, как у Махапрабху, да, который похитил Кришна, да, это сияние, и она в этом нетерпении, она сияет, да, в этой любви, готовя кунджу к приходу ее возлюбленного.
So the way that we can make our world, we as devotees, the way that we can make our world beautiful is to live in it as we were, as though we were preparing for the loving relation ourselves. Как мы преданы можем Sorry, сделать bad English. Как мы преданы можем сделать этот мир лучше, мы должны также украшать его, медитируя на то, как она это делает для своего возлюбленного. It's verse 9, chapter 32 and 53. In the commentary for 32, Shilpada is written, this word is miserable, temporal and miserable, and something about gentlemen. And, but at the end of commentary for the next verse, he's telling that person who is accepting shelter of Srimati Radhika, he's not telling like this, it was our understanding when they're reading. This world become blissful. That person who is means in this context what you just told. This person who is accepting Srimati Radhika, pure is golden hue. Yes. Hue coming through this person and decorating everything. Mm. This world around him become blissful and beautiful. So the message is, by decorating our homes with love, we become the servants of Radhika. We become the Manjari. И украшая наши дома любовью, мы становимся слугами Радхики, мы становимся частью. А вы что читали? Ваши слова тоже надо перевести. Недавно мы читали, мы просто участвовали в этом. Я тогда лайк. 30 стихи Бхагавад-гиты. В 32 стихе Шрила Прабхупада в комментарии пишет, что этот мир, он временный и полон страданий. А в 33 стихе, как мы это поняли, как он пишет в самом конце комментарии, Шрила Прабхупада пишет, что для того, кто предался Шримати Радхике, этот мир превращается в блаженный, красивый мир. И сейчас Удова объясняет как. То есть, когда преданный видит свой дом как место служения Шримати Радхике, он все украшает и так далее. И тогда Шримати Радхика проявляется, ее красота проявляется. So then we go back to the flood, the theme of flooding. And in Chaitanya Charitamrita we read, the Ganga and the Yamuna could not inundate Prayaga, Allahabad. But Mahaprabhu managed to inundate the place with a flood of love for Krishna. Возвращаясь к теме потоков, затоплений, в читании Чаритамриты Мадхья 19, Ганга и Ямуна не затапливают Прайаг, который сейчас известен как Аллахабад. Но Махапрабху затопил весь мир потоком любви к Кришне. That is because he accepted Sri Radha's bodily luster. Для этого он принял сияние тела Шри Рады. The maidservant sees the ray, that the rays emanating from Nagarimani's moon-like face spread a luster as beautiful as innumerable autumn moons. Служанка видит, что лучи, исходящие от луноподобного лица Нагаримани, сияют так же прекрасно, как бесчисленные осенние звезды. This is a divine light of passionate love, not a material luminary. Это божественный свет страстной любви, а не материальное освещение. The maidservant's heart and minds are illuminated by this light of passionate love. Сердце и ум служанки
освещается этим светом божественной страстной любви. Wow, this is so beautiful. Dhammada, enlighten us about this line. Сумите приглашать. Дамодар, Сумите просит, поделись, пожалуйста, своими чувствами, своим пониманием, видением от того, что мы только что прочли. Сердце и ум служанки освещается этим светом божественной страстной любви. Ну и то, что пришло тебе по мере того, как мы читали, рассказывали. Это главное событие. Это главное событие, которое раскрывается в комментарии. Суть стиха, она понимается из главного события, которое описывает стих. И здесь для меня очень ценным является то, что все участники нашего процесса, в котором мы принимаем участие, чувствуют особенные послания, зашитые внутри контекста этого произведения. И первое, на чем бы я хотел остановиться, это как чувства превращаются в слова. Это очень важно. Можно, наверное, перевести, да? А то я долго буду говорить. Вы будете переводить? Надо вчера. Вы будете переводить? Ну, нет, вы. Он очень хорошо вас переводит просто. Я могу переводить, но мне надо короче. Потому что когда больше, я начинаю забывать детали, а там очень важные детали. Дамодар Прабху, тогда, пожалуйста, да, покороче, потому что я тоже, у меня та же. Пожалуйста, да. Я могу повторить все, если надо. Гамида Махи, я попробую перевести. Суниты ask about a particular sentence about heart and mind, the maidservant illuminated, yes. No, I want to know his feelings. Yeah, yes. He started, and I just translated. Okay. And he's telling, this is a main event here. If you want to understand the meaning of verse, we must understand through the perspective of the main event. Я перевел, Дамодар же, что стих понимается, исходя из главного события. Да, из главного события. И здесь главное событие — это событие, на котором мы остановились. Это когда страстное желание свамини освещает сердце служанки. In the main event in this commentary, then the passionate desire of Srimati Radhika's passionate desire illuminates the heart of your main servant. This is the main event. Когда сердце служанки переполняется этим страстным желанием Шримати Радхики, и тогда она начинает видеть все вокруг пронизанным этим страстным желанием. И весь мир начинает пронизан этим страстным желанием. Она видит это, как весь мир пронизан этим страстным желанием. And then it's happened. Your heart, manservant's heart, completely filled with Srimati Radhika's passion, desires, Rati. Then she started to look and she can see only this passionate desire everywhere, in her, inside and outside, only this. И его материальность исчезает навсегда. And мнимая материальность, мнимая материальность исчезает навсегда. Я понял. And then, in this moment, from perspective view of Sadaka, who is now in meditation, like Shiva. The illusory, what generally we see is what is material, but
In this moment, this illusion going no more. It's this word not illusory, not material, not more material. This word completely all consists from your desire, patient desire. И мир становится тем, чем он является. In this moment, this word transformed in reality. Actually, it's this word before was like this. Проявлением страстного чувства Шримати. As a manifestation of her passion desire. И Бхагаватам в своей четвёртой утверждает, что иное видение реальности иллюзорно. And Shrimad Bhagavatam, according to Chatur-shloka, stated that other vision of this world is Maya, means illusory. It's just a vision. И вот это вот, вот это чувство, чувство, которое которое переживает служанка, является главным смыслом этого стиха. And that feeling, which is now made certain, is feeling or experience, is the main the essence of what we are in now, of all this commentary, all this word. Потому что обладает качеством тотального преображения. Because of everything was changed inside and outside. Ведь то, что мы чувствуем, это технология уже. Чувство обретает форму, и чувство имеет форму. Now we come into the question of technology. The feelings, they accept in the form. Feelings transform to the forms. Если нет чувства, то нет и формы. If no feelings, no form. Yes, without рати, no рупа. Наш Гурудев сказал, без рати, без чувства, то страстного желания, нету формы, нет рупы. Да-да. И если нет чувства, то практика безлична. If no feeling, then practice will be like impersonalist practice. И здесь нас благословляют именно этим чувственным восприятием, живым чувственным восприятием, которое становится формой, которую мы воспринимаем. And here Anandas Babaji Maharaj, through his words, syllables, blessings us, readers and listeners, by this feeling, which is taking the form, blissful form. Если мы не видим формы, значит, мы не чувствуем. And if we not see this beautiful form with him, we are not feeling yet. Это так просто и так печально. So simple, and then it's so sadness. Hidden, it's hidden. No, not hidden, no. It's for the person who couldn't see, for him it's me, the cause of his sadness. Если мы чувствуем, то мы обречены видеть. If someone feeling, he couldn't avoid, he will see the form. У нас нет возможности не видеть, если мы чувствуем. Not avoidable, you will see it, if you're feeling. Поэтому мы обращаемся к этим писаниям, чтобы насытиться чувствами. What is why we are addressing these books to nourish our heart with these feelings.
мы идем от бесчувственности, имперсональной бесчувственности, к персональному чувству. We coming from the impersonal, feelingless to the personal, let's say, complete feel, when all contain feelings. Sorry, my English not good. И когда мы себя осознаем этим пламенным чувством свамини, and then we realize ourselves as the Shrimati Radhika's firing feeling, means very passionate feeling. We are this feeling. Искорка ее, благословенная искорка ее сияния. When they are realizing ourselves as a spark of her desire of her own existence. Искорка ее пламени. The spark of her flame, of her fire. Тогда мы начинаем видеть. In this moment we're starting to see. При помощи ума или разума мы не сможем не увидеть ничего. By the meaning of mind or intelligence, we could not see anything. Наши глаза — это глаза чувства. Our eyes — is eyes of feelings. Netra bhava. По ту сторону реальности. Да, по ту сторону реальности мы сотканы из чувства. Beyond of this reality, in other words, our body completely consists, it's made from these feelings. Поэтому мы обращаемся, мы оживляем свою подлинную реальность, когда обращаемся к этим наполненным чувствами строкам. And then we are addressing these lines of commentary of Rasika Vaishnava, which is completely stuck with Rasika feelings. We enliven ourselves, our Swarup. Ибо без этого у нас нет никакого шанса. Otherwise, no any chance for us. No what? No any chance. Oh, any chance. Radhe-radhe. Radhe. Very beautiful. Thank you, Damodar. Спасибо, очень красиво. And Radha Damodar is also there for his. I'm missing you and your words. Radha Govindaji, Суньте говорит, что мы очень хотим тебя видеть, и она говорит, что я чувствую, что тебя не хватает, скучаю. We can continue. Yes. Can you read the same words of the heart of the mind? That is Which part? After Stan Chidan and Mother 19. About the flooding. That's... Oh, yeah. So just to repeat, Ananda Das Babaji says, the maid servant's heart and mind are illuminated by this light of passionate love. Suddenly, this vision disappears, and Shripada laments, when will the lovely housewife of Vrindavan's bowers bless me by bestowing her service upon me? Внезапно видение уходит, и Шрипада начинает взывать. Когда же нежная, прекрасная домохозяйка Кунш Вриндавана
благословит меня, даровав мне служение себе. How Shri Radha is the ultimate goal of life, making all other human goals insignificant, is elaborately explained in Chaitanya Charitamrita Madhya Lila, chapter 8, where Рамандарай, go ahead. То, как Шримати Радхика является конечной целью жизни, то, как она делает все другие цели человеческой жизни незначительными, подробно описано в Чайтанья Чаритамрите, Мадья Лила, глава 8. In this chapter, Рамандарай and Lord Chaitanya have a lengthy discussion about it and come to the conclusion of these, the love of Radha is the crown jewel of all goals of life, which is glorified by all scriptures. В этой главе Мадья Лила, 8 глава, Рамананда Рай и Господь Чайтанья в ходе своей дискуссии пришли к такому заключению. Любовь к Радхе — это коронное сокровище всех целей человеческой жизни, прославленных всеми писаниями. Если кто-то хочет, пожалуйста, поделиться или задать вопрос, пожалуйста. If someone want to share or add question, please. Otherwise, we'll continue to read next verse 63. It's actually a continuation of this picture. То есть иначе мы продолжим читать это 63 стих, потому что это продолжение вот этой, этой картины, то, что сейчас мы видим. Можно мне спросить? Мне просто, ну, не то, чтобы прям поделиться или что-то, но вот какой-то почему-то ум схватил вот этот образ. Да, у нас Шрила Нараяна Махарадж говорил, что Кришна, он похитил сияние, да, если Гурудев говорит прямо, что Кришна, он сидит как в бутерброде, то Шрила Нараяна Махарадж, он как бы, ну, говорил, что похитил сияние, то есть не то, что это прям тело было Радикина, да, хотя она говорит, что я тебя покрою, да, своим телом, потому что, ну, мне будет невыносимо видеть, как ты будешь испытывать все, что будет, как бы чувствую я, и как ты будешь, да, падать без чувств и биться, да, ну, то есть она не могла этого допустить, поэтому она действительно дала ему свое тело, хотя оно не женское, а мужское, но это ее тело, это не Кришнино тело. Но у нас Нараяна Махарадж говорил, что Кришна похитил сияние, и вот этот стих, он буквально посвящен этому сиянию, и это сияние необычное, да, вот это слово манджу, вот как-то хочется на него прямо погрузиться, да, то есть это сияние возникающее, да, очень оно нежное получается, и оно очень могущественное, то есть это, ну как, это не то, что сияние прям страсти, да, это какое-то сияние предвкушения, и вот этой севы, да, то есть она же совершает служение, она подготавливает пунджу, она, вот, вот что вызывает это сияние, какие чувства, да, вот вы, Радхачаран, вначале сказали, что есть свет, да, арати ее глаз. То есть ее жгучее желание, да, вот оно исходит из сердца, этот огонь проявляется в глазах. А здесь другое сияние, то есть это body luster, да, то есть оно от всего тела исходит, и оно очень манджу, то есть вот это слово манджу тоже оно такое какое-то необычное, да, то есть оно нежное, да, сияние, но очень сильное, потому что оно пронизывает весь мир материальный, да, и освещает его, и вот все самое красивая, да, возвышенная вот эта влюблённость, любовь, которая двигает людьми, когда они подвиги совершают, когда они пишут прекрасные произведения, которые в веках остаются. То есть вот это все, это Радикина, вот это сияние, вот это манджу. Вот я не знаю, вопрос это или что, но вот... Это вы поделились. Может, кто-то поделится, а? Это вы тут поделились. Рады. Про это сияние. Своим чувством. А? Вы поделились своим чувством. Может быть, вы переведете? We're talking so long.
I don't know what is it. It's not. I don't know. It's my feelings about this special luster of Radhika, this manju. Yes, this manju word, this special type of her shining. Because Radha Charan in the beginning, he gave us very nice meditation on this fire, on this arati. Radhika is making arati with the fire of her glances, of her desire for her beloved. But this this shining is different. It seems to be different because it is described as very tender manju, this word. Also, maybe someone know about this word or this mood of this word, very special, very tender, but at the same time, very powerful. Because here also it is said that this light, this light emanating from the whole body, not only eyes, but the whole body is shining. And this shining is coming and piercing this material world. And for me, it's like love, what we can see here, this pure love, this love which make people to do very great things, to write great poems, to make great masterpieces. It is this love of Radhika, very high and gentle type of love, even material, but it's from this her manju shining while she is decorating the kunja. And what is the feelings beyond this shining? What feelings there? What feelings are feeling this shining? for me, I don't know. I need some more nourishing for this meditation from you about this shining. Ah, and Narayana Goswami Maharaj, Srila Gurudev, he was saying, while our Gurudev is saying that Krishna is like in sandwich, that Radhika is inside and outside. And Narayana Maharaj, he used to tell that Krishna stole the shining of her body. And it seems like he stole this particular shining, this manju shining, very powerful shining. So I was just saying about this. Maybe some of you have the feelings about this manju shining, the shining of whole body. What feelings Radhika has while she is shining like this? Раде-раде. Мне кажется, здесь важно следовать, не то чтобы следовать, а прислушаться к себе и понять, как это сияние страстного желания Шримати расцветает в тебе. Не как оно проявляется в мире, а как оно расцветает в тебе. Потому что когда оно по-настоящему расцветет в тебе, это сияние страстного желания, то и мир будет пониматься не через ум, не через концептуальное исследование этого смысла сказанного, а через чувство, через живое чувство будет пониматься, будет считываться это живое чувство. Крайне важно, вот здесь мы говорим, в этом стихе, главное событие этого стиха — это раскрытие этого пламенного страстного желания в сердце Шрипады, то есть в сердце садхаки, в сердце манджари. И вот это важно, крайне важно это раскрыть, вот почувствовать это в себе, то есть получить милость, чтобы она не мимо проливалась, да, Радхи Радхи, чтобы она непосредственно впитывалась, проникала, укоренялась в тебе. Шамадарджи, к сожалению, мои способности помнить, они такие слабые. Там три строки, дальше вылетает. Я могу перевести. Дамодар Прабху is answering my question. He's saying that here
more important to meditate and to feel how this tender light, this very gentle light of Radhika, how he's reflecting in you, how you are perceiving this light, how you are feeling this light, and not to be concentrated on how this light is going to this material world, but how you feel this light. And here, the main event, the main point of this verse is how Shripada, in his kinkari form, how his heart and mind is illuminated by this manju light. So for us also, it should be number one, to feel personally for each and every one how this light is for us, how it is illuminating our being. And also he's saying that we should absorb it, we should be rooted in it, deeply rooted, and meditate on how it is for me, this light. And then this light will arise inside of us like a blooming flower. First is bottom, then gradually it will open and give aroma and very nice colors. And this flower starts to bloom. It will open from inside. It's not the work of analysis. It's not analyzed work. It's not intellectual or mind work. It's all about feelings. Yes, and also he was saying that after this, we will be able to see this world as a beautiful world, and not just through brain, yes, but through feelings. Very helpful. Thank you, Damodar Prabhu, because that is the shift that is helping to develop my Swarup. Спасибо, Дамодарджи. Это очень помогает сознание перенести в нужное русло, в то русло, в котором будет развиваться Майя Сварупа. We can read the books and we try to understand them. This is one level. Читать книги и пытаться их понять — это один уровень. But Gurudev always stresses that we have to become a feeling. You know, yesterday also Uddhava was speaking. We are not only living entity, we are loving entity. То есть вопрос переживания того, что мы считаем, как вчера Удаджи объяснял, что мы не просто живые существа, мы любящие существа. Живое означает любящее. And this love, it comes from one person to the next until we have also these feelings that come to us from our Swamin. But also when we are speaking here, we are sharing our love to help each other feel this illumination, what also Damodar Prabhu is doing, helping и us. Эта любовь, она передается от одной личности к другой личности, пока не достигнет нас, чтобы помочь нам начать чувствовать, пока это не поможет нам раскрыться. And as you are right, it is the main point here and the main meditation to feel it myself, to make my Swarup, if I am so lucky that I have received it from Gurudev, to make it or get the greed to receive it, that's also possible. To make it become alive, that I can feel myself and I can feel Swamini, and then the form will also reveal. I hope one day. Я полностью согласен с Дамодаром Прабху, что это ключевой момент в этом комментарии, главный момент, потому что это помогает начать переживать это внутри, и эти чувства начинают питать мою сварупу. И тогда я начинаю чувствовать Шримати Радику, начинаю ощущать себя и взаимоотношения и служение. Тогда все это проявляется. Тогда возникает чувство благодарности духовному учителю за то, что он дал. То есть появляется реализация, что за богатство дал Гурудев, когда дал нам Сидда Пранали. This morning Gurudev was giving this very beautiful example that when we see Thakurji's Radha Mohan as material, it is because we are identifying ourselves as material, as body. И сегодня утром Шрила Гурудев привел им хороший пример. Он сказал, если мы смотрим на Тхакурджи и видим их материальным, означает, что это мы слишком много материи собрали в свое сознание, в себе держим эту материю. Then I see stone and I see dolls. Тогда в этом случае я буду видеть их каменными, буду видеть куклы, статуи. Они живые существа, они живые любящие личности.
But if I can feel myself becoming or being a loving entity, a loving maidservant, I can also feel her, Swamini, and she will start talking to me and I can hear it. Но когда я оживу в чувствах, то есть пробуждение, чувства начнут пробуждаться, тогда, то есть я осознаю себя служанкой Шримати Радики, тогда я увижу не статую Шримати Радики, а я увижу живую Шримати Радику. And I will talk to her. I notice that I can stand in the very back, it doesn't matter. I will talk to her and she will answer me. И тогда она начнет с нами разговаривать. Я буду разговаривать с ней, она будет разговаривать со мной, она будет отвечать мне. И это не зависит от того, как близко я к ней стою. Я могу стоять на самом краю алтарной, но я чувствую, как она обращается ко мне, отвечает на мои просьбы, отвечает на мои вопросы, мои молитвы. So we need all of your mercy of this. I need all of your mercy for this. This is a love. This is exchange of love, and that's why these zooms are so important. И поэтому мы все нуждаемся в ваших благословениях, в вашей милости. Я нуждаюсь в ваших благословениях и милости, чтобы это произошло со мной. Вот почему мы нуждаемся в этих вот зумах, в этих встречах, в которых мы делимся любовью, делимся нашими чувствами, помогаем друг другу. Да, Jai, Jai, Damodara. I would like to add, ask you all, because we have this one devotee in Germany. She came to Germany. She got Hari Nam by Gurudev by Zoom. Her name is Sumati, and she is now in the hospital in Germany. И я хочу обратиться к вам всем с просьбой. У нас есть одна преданная в нашей семье, ее зовут Сумати, она недавно получила Харинама от Шрилы Гурудева, сейчас она находится в больнице в Германии, она переехала с Украины в Германию, сейчас она там в больнице находится. She is having a difficult time right now, she had some hearing problem due to some psychological pressure, she had some hearing blockage, and I just want to please beg and pray that you will send her one prayer of your heart. И из-за депрессии у нее нарушился слух, вот, и она очень нуждается в нашей молитве. Я прошу поделиться чувством сердца, такой заботой о ней, вот, послать это чувство к ней. Рады. Да, Суньяти. Да, это чувство, которое проявляется как свет, как вот это вот манджу, это сияние всепронизывающее, оно не безлично, оно не безлично. These feelings, which is manifest as a light, it's not impersonal light, this is it's personal feeling. It's manju. Когда... It's personal feeling. Sweet. Sweet. Когда его сладкий аромат прикасается к нам, к центру нашего бытия, к нашей сущности, вечной сущности, это раскрывается в образах взаимоотношений между Ратикой и Моханом. And then this aroma of this feeling touching our hearts, touching at the core of our existence, then this feeling will manifest the vision of loving exchange of Radha and Mohan. Потому что этим наполнено сердце Шримати. Because this is what in her, inside of Shrimati Radhika. Она не выходит из этой точки первой встречи. She never leaving the first meeting with her beloved. Из этого сладчайшего мгновения. She never leaving this very sweet moment. Ее сознание наполнено формами. And her consciousness completely filled with forms.
И это сияние, которое исходит, которое всепронизывающее, пронизывает все, есть передача этого чувства, которое становится формой. This feeling, which is all pervading all world, this feeling is transferring your feeling to everyone. This light means this light of your feeling is transferring your feeling to everyone. И поэтому мы можем определить, слышим ли мы ее, чувствуем ли мы ее, позволяем ли мы ей коснуться нашей вечности. And by this feeling we can understand, can we hear her, can we feel her, can we allow to her touch our existence? Потому что если мы позволяем ей коснуться нашей вечности, то наша вечность непременно взорвется обилием форм, игр, которые мы будем воспринимать. Our eternity with her feelings, then it will be explosion of vision, different forms and views. Именно это главное событие, о котором мы сегодня говорим, главное событие, на которое указывает Шрипада, потому что это главное событие его вечности. Это ежемгновенное главное событие его вечности. Because now we're reading about the main event in the eternity of Shripada as a Kinkari, which is he experience again and again and again, again in eternity. Radhe, Radhe. Wow. Thank you so much. We have to go now. I'm sorry. You gave me so much today. I want to thank you all. Really, my heart becomes bigger now by your mercy. I have to really go now in front of Radha Mohan and thank them. Спасибо большое за то, что вы поделились с нами. Теперь такая внутри жажда, мое сердце выросло, я теперь хочу бежать к Радхе Мохану, потому что только что прозвучал зов, нас зовут на арати. Say something, what you feel? Сунита попросил Удову что-нибудь сказать, он сказал, я не могу сказать, просто погружен, я в наслаждение. Overwhelmed, Удова, I feel is overwhelmed. Переполнен. And Андакаджи. Tender girl. Нежная девушка. Это все, что он сказал. Манджулали. Нежная девушка. Спасибо большое, Дамодарджи. Рады. Рады. Всем поклоны. Да. А сейчас я хочу, чтобы наступило мгновение, когда мы все, присутствующие в Зуме, прислушаемся к этому всепронизывающему потоку. Просто мгновение этого прислушивания к этому потоку, который пронизывает всю Вселенную. And now I want and desire for all of you who is here to start to allow this feeling of your feeling touch our existence, our eternity. It's his desire. Thank you.